애청자 여러분 안녕하십니까? 여기는 대한민국의 수도 서울입니다. Здравствуйте, здравствуйте, с вами снова Сеул, и мы слушаем Корос FM. 저는 아나운서 원기범이에요. Как всегда на своем месте MC всей Кореи Ван Ки-бом. 저와 함께 프로그램을 진행하는 올리 씨를 소개합니다. Я Оля, очень приятно с вами снова услышаться. 올리 씨 반갑습니다. 반갑습니다. 잘 지내셨죠? 네. 이 프로그램은 여러분이 좋아하시는 K-팝과 시사, 상식, 한국 관련 뉴스를 통해서 한국어를 배우고 한국과 한국 문화에 대해서도 새롭게 알게 되는 프로그램이죠. Напоминаем, как всегда, что Корос FM — это передача, созданная для тех, кто интересуется Кореей, корейской культурой. Здесь мы слушаем корейскую музыку, слушаем корейские новости и пытаемся помочь вам познакомиться с языком и страной поближе. 러시아어권에 사시는 여러분 만나 뵙게 돼서 대단히 기쁩니다. Как всегда, мы рады слушать всех, кто нас слушает на просторах русскоговорящих стран. 저희 프로그램을 사랑해 주시는 애청자 여러분을 위해서 특별한 선물 이벤트가 준비되어 있습니다. Как всегда, для тех, кто нас слушает постоянно, мы приготовили разнообразные большие маленькие призы. 방송 뒷부분에 한반도 뉴스를 들으시고 북한에 대한 여러분들의 느낌이나 소감, 기타 자유로운 의견들을 유튜브나 페이스북에 댓글로 남겨주시기 바랍니다. Как всегда, слушайте до конца, оставляйте свои комментарии о прослушанном на наших страничках ВКонтакте и в YouTube. 좋은 글을 보내주신 분들께는 추첨을 통해서 한국 아이돌의 최신 CD 등 푸짐한 선물을 보내드립니다. Среди авторов лучших комментариев мы выберем тех, кто получит от нас разнообразные призы, включая последние диски ваших любимых кей-поп-исполнителей. 저희 코러스 FM의 VK나 페이스북이 따로 있는데 들어가셔서 코러스 FM이라고 검색하시면 되죠. У нас есть странички, конечно же, ВКонтакте и в Фейсбуке. Достаточно просто в поиске набрать Корос FM, и вы их найдете. 네. KORUS-FM이고요. 코러스는 코리아 플러스 러시아. Я думаю, все это поняли, потому что отличное знание английского языка у Кибома. 예, 좋아요, 공유, 청취 소감 댓글 부탁드리고요. Обязательно нажимайте лайки, передавайте своим друзьям и, конечно, оставляйте комментарии. 유튜브에 코러스 FM 채널이 있는 거 아실 텐데요. 구독 신청도 부탁드립니다. Конечно же, подписывайтесь на наш канал в YouTube. 여러분의 작은 관심과 사랑이 저희에게는 큰 도움이 됩니다. Нам важен даже ваш самый маленький интерес. 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM. 먼저 K-팝으로 한국어를 배워보는 시간입니다. Как всегда, пришло время послушать новую K-pop песню. 그동안 러시아를 비롯한 CIS 국가들에서 많은 사랑을 받고 있는 K-팝 최신곡들을 소개해드렸죠. Мы уже слушали столько много песен. Надеемся, что они так же популярны в России, как и в Корее. 예, 그동안 어떤 노래들이 소개됐는지 궁금하신 분들은요. 유튜브나 페이스북, VK를 통해서 지난 방송 들으시면 됩니다. Как всегда, те, кто интересуется, какие же песни мы слушали в предыдущих выпусках, можете все их найти на нашей страничке ВКонтакте и в YouTube. 오늘 배워볼 노래는 바로 이 곡입니다. Ну а сегодня вот эта песня. 내 맘을 줬다 놨다 맘대로
boom 보여줄게 pick up the phone 나 never pick up wow wow 정신없이 쿵쿵 내 마음을 뿜뿜 사정없이 hit it ho 여기서 무릎게 넌 낮이나 밤이나 빛이 남이 전화내지마 달려와 이제 나만 생각날 거야 밤에 잠도 잘 못 잘 거야 점점 더 fall in love give it to you man 눈빛 쏟아지는 말 touch 하나뿐인 말 my lover 내 머리부터 뿜뿜 내 발끝까지 뿜뿜뿜뿜 너만 보면 내 가슴이 뿜뿜뿜뿜 자꾸 봐도 내 가슴이 쿵쿵쿵쿵 Give it to you man 눈빛 쏟아지는 말 touch 하나뿐인 말 my lover 내 머리부터 뿜뿜 내 발끝까지 뿜뿜뿜뿜 오늘 배워볼 케이팝은 모모랜드의 뿜뿜이라는 노래입니다. Сегодня мы слушаем песню группы Momoland, которая называется Boom Boom. 노래 제목이 재밌죠? 재밌어요. 뿜뿜. 기대되네요. 예. 이 노래의 가사로 한국어를 배워보겠습니다. Давайте разберем текст этой песни. 설레어 너와 나의 랑데뷰. Мое сердце трепещет, наше рандеву. 네, 랑데뷰는 한국말 아니고요. 그쵸. 네, 만남 이런 뜻입니다. 네. 내 마음을 들었다 놨다 해 마음대로. Мое сердце в твоих руках, все без остатка. 지금 내 눈엔 В моих глазах сейчас 내 어깨, 무릎, 발. твои плечи, колени и ноги. 숨이 탁 막힐 것 같아 난 너만 보면. Как только тебя вижу, не могу дышать. 정신을 또 놔 내 매력에. Совершенно очарована тобой. 난 놀라게 돼 또. Сама удивляюсь, как так случилось? 무슨 말이 필요해. Какие слова еще нужны для этого? 숨이 콱 막힐 것 같아. Трудно дышать, не могу дышать. 자꾸만 봐, 자꾸 와. Ты все смотришь, все ходишь туда-сюда. 이제 나만 보게 될 거야. Ты теперь только на меня будешь смотреть. 너를 들었다 놓을 거야. Теперь ты будешь у меня в руках. 넌 점점 더 Я заставлю тебя fall in love. влюбиться в меня. 내 머리부터 어. 뿜뿜, С головы до пят 내 발끝까지 뿜뿜, я такая бум-бум-бум вся. 내 앞에서 난 뿜뿜, И я вся перед тобой стою. 내게 줄게 뿜뿜. Все тебе отдам. 뿜뿜이 뭐예요 도대체? 이거 심장 소리 아니요? 그렇죠. 심장 쏠 수도 있고 매력 발산할 때 아, 뿜뿜, 뿜뿜. 예. 매력 발산. Какой-то взрыв очарования, взрыв, как это в Корее называется, милоты. Вот созвучный также со звуком сердца, поэтому в конце каждой строчки бум-бум. 지금 보고 있는 게 꿈은 아닐걸? Пусть только это не будет сном. 땡땡이 치고 날 만나게 될걸? Брось все и приходи ко мне. 매력을 야 뿜어 뿜어 뿜어. Я очарую тебя своим бум-бумом. 매력을 뿜다. 네, 그거의 명사형 뿜, 네, 네, 뿜, 네, 네, 뿜 이렇게 말하는 것 같죠? 보여줄게. Pick up the phone. Все тебе покажу, возьми только телефон. 정신없이 쿵쿵 내 마음을 뿜뿜 사정없이. Мое сердце бешено стучит без причин. 여기서 뭘 어떻게 Что я еще могу сделать? 낮이나 밤이나 빛이나 미쳤나 봐. День ли, ночь ли, ты все сияешь. Какое-то сумасшествие. 떨리지? 막 떨려와. Трясет от волнения меня. 이제 나만 생각날 거야. Ты теперь будешь думать только обо мне. 밤에 잠도 잘 못 잘 거야. И спать по ночам тоже не будешь. 점점 더 fall in love. Давай уже влюбись в меня. 올리 씨도 어젯밤에 잠 못 잤다고 그랬는데 네. 여기 그런 가사가 여기 있군요. 네. 이 사실 노래로 들으면
그냥 쉽게 싹 넘어가는데 그쵸. 가사를 일일이 보면 이게 무슨 뜻이야 재미있네 라는 생각이 들 겁니다. Очень забавная лирика, если просто так вот ее читать, как текст, да, достаточно дурацко, наверное, как-то, может быть, даже звучит, но на музыке во время того, как вы прослушиваете песню, достаточно быстро прилипает. 예, 모모랜드는 걸그룹이잖아요. Это девочковая группа в Корее, из 9 состоит она участниц. 그러니까 지금 어떤 남자를 만나기로 했나 봐요. 랑데뷔가 기대가 되는데 만나면 자신의 매력에 푹 빠지게 될 것이다. Смысл 그런 песни 얘기를 в том, 하죠. что она ждет вот этой встречи со своим возлюбленным и уверена абсолютно в том, что ее чары, вот эти, да, ее очарование, как взрыв его вот покорят, полностью его поглотят. 근데 아주 자신감이 넘치죠. Очень уверенная в себе девочка явно. 만나면 자기만 생각할 그쵸. 거래요. 네. 예, 아직 안 만난 것 Как-то мы 같은데. встретимся, ты только обо мне будешь думать, она говорит. 나를 만나면 밤에 잠도 잘 И 못 잘 спать не 거야. будешь по ночам. 이렇게 얘기를 하죠. Очень уверенная девочка. 이 가사 중에 땡땡이 치고라는 말인데 그 무슨 말인지 알아요? 올리 씨는 알아요. 알겠군요. 사실 알아요. 아, 그 학교 그렇죠. 수업 학교 학생인데 네. 학교 수업을 빼먹어. 빼먹어. 네, 그걸 땡땡이 친다라고 하는데 그냥 평소에 자주 쓰는 말이고요. 네. 사전 찾아보면 안 나올 것 같은데요. 안 나올 거예요. 구어체인 거죠. Круто. 예. Есть выражение, вот даже в этой песне используется, тэнг-дэнг чита называется. Это такой сленг, в прямом смысле, сленг이죠, в 일종의. прямом смысле означает прогуливать. В данном случае, конечно, ну, группа молодая, наверное, школу прогуливать. 회사 다니는 사람도 땡땡이 칠 수 Но 있어요. на самом деле прогуливать можно что угодно, просто бросить что-то, да? 정말 자신감 있어요. 너는 날 만나게 되면 땡땡이 치고 날 만나러 올 거야. Очень уверенная героиня этой песни, потому что говорит, что ты, как встретишь меня, ты про все бросишь, ко мне придешь. Ты и школу прогуляешь, и работу прогуляешь, все прогуляешь. 모모랜드 역시 CIS 국가들에서 인기가 상당히 많다면서요. 네, 네. 되게 많아. 모모랜드는 대한민국의 9인조 걸그룹입니다. Еще раз говорим, что группа Momoland состоит из 9 участниц. 독일 작가 미하엘 엔데의 소설 모모에서 다친 사람들에게 힐링을 선사하는 주인공 모모처럼 되겠다는 의미가 있고요. 또 네. 즐거운 놀이동산의 느낌을 가미해서 무슨 랜드 이렇게 지은 거예요. 또 바쁘고 지친 지원대인들에게 설렘과 힐링을 주기 위해서 모모랜드라고 이름을 지었답니다. Название группы позаимствовано частично из из произведения немецкого автора Михаэля Энде, который называется «Момо». И как героиня этого произведения, Момо, эти девушки, их цель, их существование в том, чтобы дарить радость и, так сказать, хилинг, да, вот улучшать настроение тех, кому это необходимо, через их музыку, соответственно. 모모랜드는 2016년 데뷔를 했고요. 이 노래는 지난 1월 3일 발매된 곡인데 현재 대한민국의 차트 1, 2위를 다투고 있어요. Относительно недавно дебютировала эта группа в 2016 году, а эта песня вышла тоже совсем недавно, в январе этого года, и до сих пор она держится на 1-2 месте в корейских чартах. 올리 씨도 한국에 와서 짱이라는 말 많이 접했죠. 네. 짱, 대박. 대박. 이 모모랜드는 현재 짱입니다. 짱. По-корейски можно сказать, что эта группа, ее популярность просто 짱, то есть на высшем уровне. 자, очень 가사에 나온 단어들 좀 볼까요? Давайте разберем слова этой песни. 눈, Глаза, 어깨, плечи, 무릎, колени, 발. стопы. 노래 중에 머리, 어깨, 무릎, 발 이런 거 있거든요. 네. 뭐 У нас 그런 것들 비슷해서. анатомический сегодня немножко словарь. 러시아에서 그 노래 부르죠? 모르나요? 모르겠어요. 몰랐대요. 네. 들었다 놨다. Вертеть в руках. 네, 밀당하는 거예요. 들었다 네, 놨다. 네, 네, 네. 정신, Сознание, 매력, обаяние, 꿈, сон, 낮, день, 밤, ночь, 빛, свет. 생각나다. Приходить в мыслях, думать о чем-то. 오늘 함께 배워본 K-팝은 모모랜드의 뿜뿜이었습니다. Сегодня мы слушали песню группы Momoland, которая называется «Бум-бум». 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM 듣고 계십니다. Вы слушаете Корос FM, где мы говорим о Корее и России.
이번에는 한국과 러시아의 시사상식으로 한국어를 배워보겠습니다. Давайте же узнаем, что интересно произошло между Кореей и Россией за время нашего отсутствия в эфире. 올리 씨, 네. 2018 평창 동계올림픽 정말 대성황리에 잘 끝났죠? Закончились наконец-то Олимпийские игры в Пхенчхане. Характеризуются они как очень успешные в этот раз. 네, 정말 멋진 올림픽 Но на 게임이었는데요. самом деле все было действительно очень на высоком уровне. 자, 오늘은요, 역대 최고의 성과를 거두며 대단원의 막을 내린 2018 평창 동계올림픽 소식을 전해드립니다. Поэтому мы сейчас расскажем вам новости из Пхенчхана, где были показаны грандиозные результаты за этот период и завершились наконец-то Олимпийские игры 2018. 지난 2014년에는 한국 출신의 안현수, 즉 빅토르 안 선수가 러시아로 귀화해서 소치 올림픽에 참가를 했죠. 한국과 러시아에서 큰 관심을 받았었는데요. 이번 평창 올림픽에서는 러시아 출신의 한국 귀화 국가대표 선수들이 화제를 모았습니다. Большое внимание во время Олимпиады в Сочи в 2014 году было приковано к корейскому конькобежцу Ан Хён Су, который принял российское гражданство, как мы знаем, стал Виктором Аном и участвовал в Олимпиаде под российским флагом. В этот же раз большой интерес привлекли к себе, наоборот, российские атлеты, которые приняли корейское гражданство и выступали за сборную Южной Кореи. 한국의 취약한 종목 중 하나인 바이애슬론에 출전했던 러시아 출신의 티모페이 랍시는 비록 메달 획득에는 실패했지만 한국의 바이애슬론 역사를 다시 썼습니다. В частности, биатлонист россиянин Тимофей Лапшин, который хоть и не смог завоевать медали за сборную Кореи, но все-таки вошел в историю корейского биатлона. 랍시는 러시아에서도 촉망받는 선수였는데요. 정확한 사격 능력과 침착한 경기 운영으로 국제 바이애슬론 연맹 IBU 월드컵에서 6차례나 우승했었습니다. Спокойный и меткий стрелок, Лапшин, еще будучи в составе российской сборной, удостаивался различных титулов на международных соревнованиях в составе сборной России. 러시아의 내부 사정 때문에 올림픽 출전이 불투명해지자 동계올림픽에 출전하겠다는 희망 하나로 귀화를 선택했던 것인데요. 2022년 베이징 동계올림픽까지 대한민국 선수로 출전하겠다는 뜻을 밝히며 꾸준한 관심을 요청했습니다. Не имея, к сожалению, возможности выступать за свою сборную, спортсмен принял корейское гражданство с одной лишь целью попасть на Олимпиаду. И, кстати, заявил о том, что будет выступать под корейским флагом и на играх в Пекине в 2022 году. 이번 올림픽 바이애슬론 여자부의 안나 프롤리나와 예카테리나 아바쿠모바 선수도 한국 여자 바이애슬론 역사상 올림픽 최고 성적을 냈습니다. Также биатлонистки Анна Фролина и Екатерина Авакумова, которые также приняли корейское гражданство, получили лучшие оценки на этой Олимпиаде за историю корейского женского биатлона. 이번 평창 올림픽을 계기로 한국과 러시아의 다양한 분야의 교류가 전폭적으로 확대되고 있는데요. 러시아 출신의 귀화 선수들이 스포츠 분야에서 교두보 역할을 해주기를 기대해 봅니다. Благодаря Олимпийским играм в Пхенчхане Россия и Корея не только смогли укрепить свои двусторонние отношения, но и, надеемся, в какой-то степени сроднились, в таком вот спортивном обмене. 네, 올리 씨, 빅토르 안 선수 알죠? 알아요. 네, 세계 최고의 네. 쇼트트랙 선수인데 러시아로 귀화를 해서 네. 소치 올림픽에서 멋진 활약을 했잖아요. 네. 안타깝게도 이번 평창 동계올림픽에는 네, 참가를 하지 못했습니다만 그 반대로 러시아 출신의 좋은 선수들이 한국인이 된 거예요. 그래서 그쵸. 귀화를 해서 이번 평창 동계올림픽에서 멋진 모습들을 보여줬는데요. 한국과 러시아가 이러한 우호 증지를 통해서 서로에 대한 이해도를 높이고 한반도 긴장 완화와 평화 정착을 위해서 긴밀히 협력해 나가기를 기원합니다. Мы надеемся, конечно, что две страны стали лучше понимать друг друга благодаря такому вот своеобразному обмену, что в будущем, надеемся, поможет им продуктивно сотрудничать, в частности, в вопросах снятия напряжения на Корейском полуострове. 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM 듣고 계십니다. Вы слушаете Корс ФМ, где мы говорим о Корее и России. CIS 청취자 여러분, 한반도 뉴스를 통해 한국어를 배우는 시간입니다. Сейчас пришло время послушать, наконец-таки, новости с Корейского полуострова. 이번 코너를 통해 한국어 청취 능력 향상과 함께 한반도 현안, 즉
남북 관계에 대한 시사상식도 키워나가시기 바랍니다. Как всегда, это часть нашей передачи, в которой мы слушаем новости с Корейского полуострова. Надеемся, что таким образом вы сможете улучшить не только свои слушательные навыки в корейском языке, но и также оставаться в курсе событий, которые происходят на Корейском полуострове, в частности, в отношениях между двумя Кореями. 세계인의 겨울 스포츠 대축제인 2018 평창 동계올림픽이 큰 관심과 성원 가운데 성공적으로 치러졌습니다. Еще раз напоминаем, что с большим успехом завершились Олимпийские игры 2018 в Пхенчхане. 특히 이번 올림픽에는 북한 선수단이 극적으로 참가해서 더 큰 의미가 있었는데요. 이를 계기로 한국과 북한의 교류와 화합 분위기에도 훈풍이 불고 있습니다. Эти игры стали особенно значимыми в связи с активным участием в них Северной Кореи, а также положительными изменениями в отношениях Юга и Севера благодаря такому вот совместному выступлению на играх. 특히 지난 2월 9일부터 2박 3일 동안 북한 고위급 대표단이 방한해서 큰 화제를 모았는데요. 김정은 노동당 위원장의 여동생인 김여정은 단연 이목을 끌었습니다. Особенно большой интерес вызвал визит в Южную Корею младшей сестры лидера КНДР Ким Чен Ына Ким Йо Джон, которая пробыла в Корее в общей сложности 3 дня. 대한민국의 문재인 대통령은 북한 대표단과 함께 오찬을 하며 오늘 이 자리에 전 세계 이목이 집중되고 남북에 거는 기대가 크다며 남북 평화와 공동 번영을 위하여라고 건배를 제의했습니다. Она во главе северокорейской дипломатической делегации встретилась за обедом с президентом Муном, где они в один голос озвучили надежды на дальнейшее мирное развитие отношений между Югом и Севером. 북한 김정은 위원장의 특사 자격으로 방한한 김여정은 오찬장에서 문 대통령에게 이른 시일 내 평양에서 뵀으면 좋겠다며 문 대통령께서 통일의 새 장을 여는 주역이 되셔서 후세 길이 남을 자취를 세우시길 바란다고 밝혔습니다. Ким Чен Ын также выразил через свою сестру желание таким же образом встретиться с корейским лидером в Пхеньяне и надежду на то, что откроется новая страница в истории отношений двух Корей на пути к примирению двух стран. 오찬에 이어 문 대통령은 북한 고위급 대표단, 토마스 바흐 IOC 위원장 등과 함께 여자 아이스하키 남북 단일팀의 경기를 응원하기도 했습니다. После ланча с президентом Муном Ким Йо Джон также посетила матч объединенной хоккейной сборной Кореи в компании президента Олимпийского комитета Томаса Баха. 또한 11일에는 서울 국립중앙극장에서 열린 북한 삼지연 관현악단의 공연을 함께 관람했습니다. Кроме того, 11 февраля она прибыла в Сеул, где проходило выступление северокорейских артистов ансамбля Самджион. 이 자리에서 문 대통령은 우리가 만난 것이 소중하다면서 이 만남의 불씨를 키워서 횃불이 될 수 있게 남북이 협력하자고 제안했습니다. Там она еще раз отметила важность своей встречи с президентом Муном и надежду на то, что из этого в дальнейшем будет только развиваться плодотворное сотрудничество двух стран. 북한 고위급 대표단은 공연 관람 후 전용기 편으로 서해 직항로를 통해 북한으로 돌아갔습니다. После завершения концерта вся высокопоставленная северокорейская делегация во главе с Ким Йо Джон успешно вернулась к КНДР. 이렇게 남과 북의 화합 분위기가 고조되고 있는 가운데 올림픽 기간에 러시아의 수도 모스크바에서도 남북 공동 응원전이 펼쳐져 큰 관심을 모았습니다. Пока север и юг налаживали отношения в Пхенчхане, в Москве также с интересом наблюдали за совместным выступлением двух Корей. 모스크바에 거주하는 남북한 동포들과 고려인 동포들이 지난 14일 북한 식당인 평양 고려에 모여 남북 단일팀과 일본과의 여자 아이스하키 경기를 공동으로 응원하는 행사가 열린 것입니다. Проживающие в Москве корейцы, как северные, так и южные, собрались 14 февраля все вместе в северокорейском ресторане Пинян Карё для просмотра матча объединенной женской сборной Кореи по хоккею против Японии. 모스크바에 사는 남북한 교민들과 고려인 동포들이 한자리에 모여 단일팀을 응원한 것은 이번이 처음이라고 하는데요. 20년 가까이 모스크바에 거주해온 대한민국 교민은 북한 식당에서 공동 응원전을 펼칠 수 있다는 게 믿기지 않는다며 감격스러워했습니다. Это первый раз, когда в одном месте собирались проживающие в России граждане Южной и Северной Кореи, а также русские корейцы, проживающие в Москве. Кроме этого, живущие в Москве уже больше 20 лет граждане Южной Кореи поделились тем, что с трудом могли поверить вообще в происходящее.
북한 식당이 장소를 제공한 점 역시 처음 있는 일인데요. 식당 측은 어렵게 남북 단일팀이 구성됐고 북측 응원단이 대거 평창을 방문하는 등 역사적인 화해협력 무드에 동참하는 취지라고 설명했습니다. Это также первый раз, когда северокорейский ресторан стал местом для проведения подобного мероприятия. Это практически историческое событие, так же, как и то, что южанам удалось привести болельщиков и спортсменов из КНДР на Олимпиаду. 남과 북의 화합 분위기는 외교 현장에서도 나타났습니다. Атмосфера перемирия между двумя странами также чувствовалась и на дипломатическом поле. 지난 2월 13일 밤 설을 기념한 러시아 외무부 주최 만찬에서 우윤근 주러 대한민국 대사와 김형준 북한 대사가 반갑게 인사를 나눴습니다. По случаю празднования лунного Нового года 13 февраля силами российской стороны впервые встретились и обменялись поздравлениями послы Южной и Северной Кореи в Москве. 지난해까지만 해도 남북 간에는 서로 인사도 제대로 하지 않는 등 무척 불편한 자리였는데 올해는 남북 단일팀과 응원단, 북한 고위급 대표단의 방한 등 평창 올림픽을 계기로 조성된 남북 간 화해 분위기를 주제로 덕담을 주고받았습니다. Еще год назад они не только не встречались, но даже избегали друг друга. А сейчас, благодаря Олимпийским играм в Пхенчхане, объединенной команде поддержки, наметился позитивный сдвиг в отношениях двух стран. 또한 연해주 고려인협회가 마련한 설날 행사에서도 이석배 대한민국 총영사와 조석철 북한 총영사가 참석해 인사말을 주고받았습니다. Также на мероприятиях по празднованию Нового года, организованных Ассоциацией российских корейцев, приняли участие оба генеральных консула со стороны Юга и Севера. 이번 동계올림픽을 계기로 한민족을 하나로 묶은 훈풍이 한반도를 넘어 바야흐로 러시아 전역에 닿고 있는 것인데요. 전쟁의 위기감 속에서 어렵사리 찾아온 이 평화 무드를 지속시켜야 한다는 목소리가 큽니다. Эти Олимпийские игры стали, так скажем, своеобразной нитью, которая наконец-то соединила разделенный войной народ и корейцев, которые живут также на территории России в том числе. Остается только надеяться, что воцарившийся мир удастся сохранить и в дальнейшем. 2018 평창 동계올림픽을 계기로 한국과 러시아의 교류도 더욱더 확대되고 있습니다. Двусторонние отношения между Россией и Кореей также вышли на новую ступень благодаря Олимпиаде 2018. 대한민국의 문재인 대통령이 지난 2월 20일 스타니슬라프 포즈드냐코프 올림픽 선수 단장 등 러시아 선수단 대표들을 청와대로 초청했습니다. 20 февраля президент Мун пригласил в свою резиденцию главу российской делегации болельщиков Станислава Позднякова вместе с представителями российской команды поддержки и команды спортсменов. 이 자리에서 문 대통령은 러시아 선수들이 개인 자격으로 평창 동계올림픽에 참가한 데 대해 올림픽을 더욱 빛내줬을 뿐만 아니라 전 세계 평화와 화합을 위한 축제장으로 만들려는 한국 정부의 노력에 큰 도움이 됐다고 말했습니다. Президент Мун высказался об участии российских атлетов под нейтральным флагом, сказав, что они не просто сделали эти игры ярче, но и также придали своим участием сил корейской стороне, которая приложила, в свою очередь, все усилия для того, чтобы создать настоящий праздник мира в Пхенчхане. 이어 오는 6월에는 러시아가 월드컵을 개최하는데 그때는 한국이 러시아 월드컵의 성공에 협력을 아끼지 않을 것이라고 발언했습니다. Он также пообещал, что Корея окажет всю возможную поддержку России на предстоящем чемпионате мира по футболу, который стартует в Москве в июне этого года. 또한 한러 우호 관계가 어느 때보다 역동적으로 발전하고 있는데 이번 동계올림픽을 계기로 스포츠 교류를 통해 양국 국민 간 공감대와 우호적 정서가 확산해 양국 관계 발전의 기반이 단단해지기를 바란다고 덧붙였습니다. Кроме этого, президент отметил, что сейчас отношения России и Кореи развиваются как никогда хорошо и выразил надежду на то, что благодаря вот такому сотрудничеству в спорте и в других сферах дружеские отношения между гражданами двух стран и самими странами продолжат укрепляться и в будущем. 이 자리에서 이고르 레비틴 대통령 보좌관은 러시아 팀에 보내주시는 지원과 성원에 다시 한번 감사드린다면서 푸틴 대통령도 문 대통령께 각별한 안부 인사를 전해달라는 말과 함께 한국 국민들이 러시아 선수들에 보내주는 성원에 감사하다고 했다고 전하면서 2018 러시아 월드컵 공식 공인구를 문 대통령에게 선물하기도 했습니다.
На встрече с президентом Муном помощник президента России Игорь Левитин поблагодарил от лица Владимира Путина корейского лидера и корейских граждан за поддержку, оказанную российским спортсменам, передал ему наилучшие пожелания от российского президента и вручил в подарок официальный мяч предстоящего чемпионата мира по футболу в России. 역대 최고의 성과를 거두며 대단원의 막을 내린 평창 동계올림픽을 통해 마련된 한국과 북한의 화합 분위기가 지속되고 더 나아가 한반도에 평화가 영구적으로 정착되기를 소망합니다. Таким образом, с большим успехом закончились Олимпийские игры в Пхенчхане, которые смогли восстановить равновесие в напряженных отношениях между Южной и Северной Кореей. Остается только надеяться на восстановление и удержание в будущем этого мира на Корейском полуострове. 오늘 소식은 여기까지입니다. На сегодня это все новости. 한반도 뉴스를 들으시고 북한에 대한 여러분들의 자유로운 의견들을 유튜브나 페이스북에 댓글로 남겨주시기 바랍니다. Как всегда, оставляйте свое мнение о прослушанном на наших страничках ВКонтакте или Фейсбуке. 좋은 글을 보내주신 분들께는 추첨을 통해 푸짐한 선물을 보내드립니다. Среди авторов лучших комментариев мы, как всегда, выберем тех, кто получит от нас разнообразные большие и маленькие призы. 대한민국의 수도 서울에서 함께하는 코러스 이야기 코러스 FM이었습니다. С вами, как всегда, был Корус ФМ из Сеула. 혹시 애청자 여러분 주변에 K-팝이나 한국 그리고 한국어에 대해서 관심 있는 분들 계시면 저희 프로그램을 많이 추천해 주시기 바랍니다. Как всегда, если среди ваших близких есть люди, интересующиеся Кореей, кей-попом или просто изучающие корейский язык, обязательно рекомендуйте нашу передачу. 애청해 주신 여러분 고맙습니다. Спасибо за то, что были с нами. 저는 대한민국의 아나운서 원기범이었습니다. С вами был МС всея Кореи Вон Ки-Лом. 올리 씨 수고 많으셨어요. И я, Олли, очень было приятно. 다음 시간에 뵐 때까지 늘 건강하시기 바랍니다. До следующей нашей встречи. Как обычно, будьте здоровы и счастливы. 안녕히 계세요. До свидания.